Осенняя грусть после жаркого лета ложится на листья под шепот дождя о том, что лучи невесомого света уходят все дальше, рассвет теребя. И позже восходы, и раньше закаты сквозь плотность завесы из дальних морей пробились лучи через тучи заплаты и мир осветили любовью своей. Неважно, что скоро придет непогода, укроет печалью размытый пейзаж, иллюзию грусти играет природа, в душе создавая прекрасный мираж. Тени шпалы на золоте осени, уходящая вдаль тишина. Кто же ты, кто же я в этой просени? Безответность, как в небе луна, отражение света, как в зеркале, грусти омута тайны души. Все летит, словно птица над церковью, в колокольной звенящей тиши. Рассыпается вмиг недосказанность в молчаливости дальних дорог, словно ниточка жизни развязана, отпустив за размытый порог. Все дольше ночь, короче день, и равновесие размыто дождем осенним. Солнце тень скользит в морщинках вод разлитых, и в сумерках горит луна, как отблеск яркого светила. На небесах бездонность дна сияет звездностью настила, и мысль о вечности дрожит, как свет, летящий из столетий. А в теле жизнь рекой бежит, как время в бесконечность лета.